Значит, с данным холодильником был заменен датчик испарителя, стал включаться вентилятор, но перестал поступать, холод все равно не поступал наверх. Пришлось разобрать заднюю панель, и оказалось, что здесь заслонка не срабатывала на открытие в данный момент времени. Установка работает, холод поступает. Сейчас у нас здесь выходит пока что 11 градусов. Ну вот в данный момент 12,2. Ждем дальше.